Еще одним явлением являются те же самые прыжки через костер. Это очень мощная, сильная практика, но не надо превращать это в балаган. Одно дело, когда люди веселятся с пониманием того, что происходит. Другое дело, когда они просто прыгают через костер. Есть разница. Точно так же, как проходка по углям. Углехождение – это очень мощная духовная практика для укрепления духа. Кто еще не ходил, настоятельно рекомендую. Очень советую. После этого чувствуешь такую легкость, такую возвышенность. Прям раскрывается ощущение того, как меняются вибрации человека после этого. Но когда это превращается в пьяный балаган, где люди хорохорятся между собой, кто медленнее пройдет, и кто дольше там простоит или пропляшет, это уже совсем другая начинка. Обертка может быть и похожая, но начинка совсем другая. И вот чтобы вы знали, еще сразу же, как только славянское движение стартануло, сразу же в славянской обертке начали проталкивать туда чуждые славянам поведенческие мотивы. И, может быть, у наших предков действительно были в ходу такие куклы из природных материалов сделаны, которые вот ярко подчеркивали мужскую силу в виде второй чакры в рабочем состоянии. Но естественно, что даже если это и было, то это был символьный момент, который отнюдь не привлекал к себе внимания и не мешал раскручивать энергии на высоких вибрациях. А сейчас-то сознание другое. И поэтому сейчас это приводит к совершенно другому эффекту. Это приводит к возбуждению страсти. А после того, как люди разгорячились, еще если там и алкоголь был, они вместе попрыгали через костры, вместе там повеселились, и тогда у них возникает возможность, там уже начинаются совсем другие процессы, близкие к разврату. А иногда и полный разврат. И смотрите, ведь на Купалу что было? Сравните, сопоставьте. На Купалу что было? Приходили супружеские пары между собой, и прыгали. Вот они проходили очистительные обряды, на уровне тела омывали свое тело, на уровне души прыжками через костер, на уровне духа углехождения. И потом супруги действительно могли, подняв уровень излучения, уровень вибраций на более высокие чакры, они действительно зачевали таких детей в купальскую ночь, которые потом становились действительно богатырями и достойными личностями. А женщины действительно становились жрицами и духовными проводниками. Это была сокровенная духовная практика. Сперва супруги участвуют в массовом мероприятии, вместе поднимают уровень излучения своего и потом зачевают детей. В этом есть сокровенный смысл. А когда это все превратилось в то, что просто определенные люди выливают свои нереализованные эротические фантазии на славянский праздник, сами понимаете, как мало общего это имеет с нашей духовной культурой. Может быть, вы, конечно, хотите мне сказать или намекнуть, что, может быть, я сгущаю краски. Может быть, я драматизирую. Гипотетически, конечно, исходя из той тенденции, которую мы наблюдаем, в целом, я же говорю, идет процесс улучшения. Идет, понятное дело. Но, согласитесь, когда сталкиваешься с таким, просто не можешь не реагировать, если ты стараешься жить по совести настолько, насколько это возможно в современном обществе. И естественно, что нам нужно что-то делать, нужно как-то реагировать. И вот программа, на самом деле, она очень простенькая. Что я предлагаю делать? Это программа, которая позволит в целом отработать данные моменты и вывести их на более высокие, вывести в целом празднование и положение дел в славянском мире на более высокий уровень. И дело даже не в том, что я это предлагаю. Дело не в этом, дело не во мне. Дело в том, что это легче всего сделать, и оно принесет результат. Момент первый. Я вам искренне советую всем в целях вашей же безопасности не участвовать в массовых празднованиях, которые ныне проводятся в славянском мире.